Колизей. Мне арена больше нравится. Давай. Я жду, когда один другого прокинет, и я буду показывать палец вверх или палец вниз. До такого не дойдет сегодня. Добивай его. Все, устали? Костер милосердный! Ага. Ну, за костер, это я показал большой палец. Не, ну ты как Цезарь, Ну да. Раз ушел, короче. Я встал. Че, Лен, второй раунд? Или ты еще куришь? Прикурю второй раунд.